Какими дополнительными функциями могут оснащаться банные печи? Дополнительные функции банных печей — это прежде всего, конечно, нагрев воды. Основные функции — нагрев воздуха, нагрев камня для парообразования, ну и вот функционал для нагрева воды. Баки-самовары, как правило, могут быть установлены практически на любую печь, на трубу печи. Баки, встроенные в конструкцию печи, на боковых стенках или на задней стенке печи. Также может быть печь оснащена дополнительно теплообменниками натрубными или встроенными в печь, могут быть и такие, для подключения на отдельно висящий бак. Нагрев воды — вот это и есть дополнительный функционал банной печи. С вами был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.